тестер. Сегодня будем ремонтировать вот такой вот камин. Значит, здесь музыкальная система есть. Камин. Ну, ничего не работает. И есть вторая часть к этому камину, куда вставляется он. Сейчас я покажу. Вот это вторая часть камина. Здесь надбита часть, она сделана со стекловолокна и клея. Вот здесь он должен стоять. Итак, мы подсоединили. Здесь вот такой вот блок питания идет. И подсоединяется к вот этому камину. Значит, подключили. При нажатии ничего не работает. Сразу нужно проверять блок питания, потому что если не будет питания, то дальше можно не идти. Поэтому мы сейчас его проверим, выдает ли он напряжение. Для того, чтобы проверить блок питания, мы откручиваем вот этот разъемчик, вытаскиваем. Хорошо. Вытащили. Здесь переменное напряжение, потому что полярности нету. Сейчас замерим, выдает ли этот блок питания напряжение. Я подключил тестер. Напряжения здесь нету. Вот она, поломка первая, которая здесь нашлась. Итак, сейчас я заменю блок питания. У меня есть такой еще один. Посмотрим, что будет дальше. Этот блок питания выдает 12 вольт. Сейчас проверим. Вот я включил в розетку. Вот, сразу появилось табло, загорело. Так, ну включаем. О, работает. Значит, здесь два регулятора. Яркость подсветки. Сейчас я добавляю. Вот, яркая. И второй регулятор. Это пламя. Язычки пламя. Можно меньше, можно больше сделать. Вот сейчас я добавляю. Вот сейчас их больше стало. То есть красиво работает. Так, приемник. Так, работает. Так, по всей вероятности он откидывается. Сейчас мы диск кинем. На этом диске есть по всей вероятности. Там, по-моему, диск есть. Сейчас посмотрим. По крайней мере, ищет что-то. Да, диск есть, работает. Значит, получается, что из-за блока питания у нас не работал весь аппарат. Единственное, что на тыльной стороне, вот здесь я подключал, вот здесь обломанный один разъем. Значит, здесь можно подпаять напрямую, так как динамики стоят сверху над камином, потому что такого разъема у меня сейчас нету. Ну, в принципе, стоит в стойке, и поэтому он не будет мешать, даже если он будет подпаянный, он не снимается. Ну, сейчас начнем мыть его, чистить, потому что если бы он вообще не работал, то смысла нету его мыть, чистить. А так, я сейчас помою, почищу, и потом поставим в корпус. Для удаления грязи и пыли со стекла я использую вот такое вот моющее средство. Это специально для стекла. И бумагой протираю. То есть я сначала сейчас побрызгаю. А теперь круговыми движениями это все убирается, грязь. Будет очень чистенькая. Это не камин, а имитатор камина, даже теплый воздух не дает. Он просто как бы для красоты. Поэтому сейчас мы его промоем. То есть музыка здесь есть.
имитация огня. То есть, как бы отдохнуть, посидеть. Ну, вот. Потихонечку принимает хороший вид. Ну, так вот сейчас мы все обработаем. Металлические части. Потом будем восстанавливать корпус, там где побитый. Для мытья металла я опять же использую вот такую вот хорошую вещь. Она и по металлу, и по дереву, по всему. Она, значит, то, что пена, и то, что она хорошо очень удаляет всю эту грязь. Вот, слегка прошелся тряпочкой. Ну, вот такой получился чистенький у нас камин. Стекла чистые, здесь все чисто. Теперь займемся корпусом камина. Вот так он работает в темноте. Просто красота. Музыка, огонь. Для того, чтобы устранить эту поломку, набросать сюда растворчика, я использую вот такую вот шпаклевку. Она по бетону и по дереву. И можно туда добавить немножечко алюбастра, чтобы быстрее застыл. То есть я порошок алюбастра, вот у меня в баночке есть, чуть-чуть добавлю. И он при засыхании он расширяется, то есть он хорошо в поры заходит. Тут стекловолокно получается и клей. Мы сейчас нарастим вот так ровненько. Потом придадим форму и покрасим. Итак, сейчас я раствором начну наносить первый слой. Тут надо будет в 2 слоя, потому что толстый кусочек обломался. И слегка нужно это смочить чуть-чуть водичкой, потому что чтобы оно хорошо пристало. Вот так наносим несколько слоев, зашлифовываем и снова наносим. Ну вот угол зашпаклевали. Сейчас подкрашу, как внизу здесь я подкрасил. Подкрашиваю я водоэмульсионкой под цвет. Вот такой получился камин. Если понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, будет еще много интересных разных работ.